Скажите, я собралась за грибами. За белыми. За белыми. За какими? За какими моими грибами? Ты маленький понял. Я экшн-блогер теперь. Рыва. Тревел, да? Сейчас вот идем путешествовать за грибами, за белыми. Все, выходим. Be alone tonight, alone tonight, alone tonight. Can you fight the fight? Молочка. Едем в старую Дернарадку искать белый гриб. Поговаривает, он там есть. Будем его искать. I'm with somebody new. Ooh, baby, baby, I'm dancing with a stranger. Look what you made me do. I'm with somebody new. Ooh, baby, baby, I'm dancing with a stranger. Dancing with a stranger. I wasn't even going out tonight, but boy, I need to get you off of my mind. I know exactly what I have to do. I don't wanna be alone tonight, alone tonight, alone tonight. Look what you made me do. I was somebody new. Oh, baby. Доехали до места. Будем пробовать искать грибы. Так, ветерочек нормально, жарковато. Пойдем к Мару покормим, вернемся обратно. Да, ну что, поехали. Они ждут. Марь, Они дохрена. травлены? Первые грибы Туалет на них. прям при входе. Кто знает, как называется. Это маслята, по-моему. Это реально маслята. Их тут реально дофига. Офигеть, сколько их тут. Буквально прошли метров 10-15. И тут уже все в грибах. Хотим зайти поглубже, то возле трассы. Они грязные, говорят. Похабные. Погодка вообще классная. Но пока белых грибов не видно. Белых грибов пока нет. Но мы надеемся, что будут. Так, первый гриб. Похож, конечно, на белый, но какой-то сомнительный белый. После этого гриба мы, походу, больше не найдем никакие грибы. With a stranger, dancing with a stranger, dancing with a stranger, Dancing, yeah. ooh, yeah. Look what you made me do. I'm with somebody new. Ooh, baby, baby, I'm dancing with a stranger. Look what you made me do. I'm with somebody new. Ooh, baby, baby, I'm dancing with. Запах стоит такой классный. Давалось. Но грибов нет. Ни белых, ни серых. Никого. Мы нашли следы, кто-то рыл, как будто землю. Как будто кабаны или кто. Нет, вот это не мы. Мы же не будем так глубоко. Нет, я просто еще кабанов не хватало. Тут много есть. Я Страшно, вот смотри, какой пиздец. олененка видел. А где? Не сегодня, в том году. Это водится много кого. Так, поговаривают, белый гриб нашли. Сейчас посмотрим, где белый, а где не белый. Друг, ты белый? Не, ну с виду белый. А что такой тонкий нож? Он худенький. Нет, наверное, не тот. Еще немножко нашли. Нашли еще какую-то тропинку, похожую на копыта чьи-то. И везде есть небольшие канавки, как будто бы какие-то животные. Вот тропинка. И идет прямо туда. И следы как будто от копыт. Будем смотреть.
Еще нашли грибочков немножко. Я нашла. Она нашла. Собираем. Да, это грибочки. Немножко набрали грибочков.